श्री सिद्धांत सरस्वती विजयते गौरी गोष्ठीपति। वंदे गुरुपद्वंदम भक्तबिंदसमन्वितम् श्रीचैतन्य प्रभु वंदे नित्यानंदसहोदितम् श्रीनंदनंदन वंदे राधिका चरणोदयम् गोपीजन समयुक्त बिंदावन मनोहर वाशाकूश कृपा सिंधुवच पतितान पावनेभ्यो वैष्णवभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पंगुं लंघयति गिरिं यत्कृपा तमहं वंदे परमानंदमाधवं वृंदावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवश्च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्वत्वये नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरयेत्। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीय पत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरु भक्ति युक्त भक्ति प्रमोदाक्ष जगोद्वरुण धेयं सदा परिभवग्न भविष्टदूहं तेथास्पदं शिव विरिञ्चिनुतं शरण्यं वेत्तात्तिहं पुनतपाल भवद्दीपूतं वंदे महापुरुषते चरणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाया विस्फुरजित किमपि गववधूष्वदर्श पूर्णानुरागरससागरसारमूर्ति साराधिकामयि कदा कृपां करोषि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभुनितानन्द श्रीअद्वैतगदाधर शिवसदि गौरभक्तबिन्द श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिव सदि गौर भक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे। अजानुलंबित भुजौ कनकावदतु संकीर्तनय कवितरौ कमलायुताक्ष विशांबरौ द्विजबरौ जुगधर्मपालौ वंदे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे। नमामि गंगे तव पाद पंकजं सुरासुरैर्वंदितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च तदासिनीतं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरंगरमणीयजटाकलापं गौरीनिरन्तरविभूषितवामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं वागीशजुष्वदने लक्ष्मीर्जस्य च वक्षसि यस्यास्ते हृदय संविहित त्वं सिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम
Ram Ram Hare. Amnayo praho tatyam hari miho sarva saktim rasadim tad binnangshangs jivano prakriti kabalitano tad bimuktangs bhavad vedabhid sakalomopi harihi svadhanam suddha bhaktim sadho tat piti mevo iti upadeshati gaura chanda swayamsa. Amnayo praho tatyam hari miho sarva saktim rasadim tad binnangsh angsh jivano ka prakriti kabalitano tad bimuktangsh bhavat bhavat bheda bhid sakalomopi harehe svadhanam suddha bhaktim sadhyam tad pritimevo iti upadishati gaura chanda swayam sa. Gaudiya Goshtipati, Srisila Bhakti Siddhanta Sarasvati Goswami Thakur Prabhupada, Paramahamsa Jagadguru сказал, Mayavadi, они делают из Бхагавана что-то, нечто бесформенное, и они хотят доказать, что у Бхагавана нет шакти. Это их основные усилия. Прабхупада сказал, что все мы, более-менее, мы осквернены майявадой. В тот день, когда мы разобьем полную веру в Гуру и Вайшнавов, мы станем чистыми Вайшнавами. Но прежде это произойдет, то у вас будет какой-то недостаток веры. У кого-то 5%, у кого-то 10%, у кого-то 15%. И это означает, что в той же мере вы осквернены майявадой. Вчера я уже сказал об этом. В тот день, когда все майявади стали присоединяться к Гаудия Матху, стали совершать, так сказать, Гаудия Баджан, когда майявади, переодетые в вайшнавы, стали присоединяться к Гаудия Матху, с этого момента начались все проблемы. Прабхупада дает научный ответ на все вопросы. Вы спросите, а во времена Махапрабху были ли какие-то, существовали какие-то проблемы в сообществе вайшнавов? Нет, не было никаких проблем. И даже если какие-то проблемы возникали, эти проблемы были удалены. Некоторые преданные, они были своенравные, своевольные. Или те мумукша, кто хотели освобождения. Когда такие преданные, они приходили, представали перед Махапрабху, Адвайта Госвами и другими преданными, то у них не было шансов. И Махапрабху, он устроил наводнение премы. Он, если даже у кого-то были какие-то недостатки, ему приходилось исправиться. Как Балавачарья. Балавачарья, он немножечко был другим. У него было бхакти, но тем не менее он хотел себя спроецировать. Но в итоге Махапрабху его подверг вот этому лечению. И также Адвайта Госвами такое практиковал. Был слуга у Адвайта Госвами, и он что-то сказал об Адвайта Госвами Гуранги Махапрабху. Он попросил у короля помощи. Это не бхакти, как наш Чота Харидас. Я думаю, что Кала Кришна Дас, он путешествовал вместе с Махапрабху, но тем не менее у него было Абилас. Балабхадра путешествовал с Махапрабху по северу Индии. Он готовил. И во Вриндаване все сплетничали в тот момент, что Кришна снова явился, и он устраивает игры на Ямуне. И все об этом
сплетничали. Кришна, Кришна явился, и тогда Балабхадра, он вернулся к Махапрабху. Балабхадра, он услышал эту новость, и он обратился к Махапрабху и сказал такие вещи. «Разреши мне пойти на Ямуну, я хочу посмотреть на Кришну». «Глупец, Кришна с тобой, ты перед Кришной, рядом с Кришной находишься, а ты хочешь пойти посмотреть на Кришну». Махапрабху тогда на него наругался. «Остановись». Кришна, он явился во Вриндаване, это правда. Но кто Кришна? Они этого не знают. Махапрабху пришел во Вриндаван, поэтому это правда. Кришна явился во Вриндаване. Но то, что они думали, это было совершенно ошибочным. И однажды один джентльмен, очень умный, он пришел к Махапрабху и сказал, Махапрабху спросил, ты откуда? И он ответил, я вернулся из Вриндавана. Махапрабху, он остановился на Акрур-гате. И это где-то в 4 километрах от Вриндавана. Это то место, где Акрура принял омовение в Ямуне, когда он забрал Кришну Баларамы из Вриндавана в Матур. И вот этот вот джентльмен, он подошел к Махапрабху, и он спросил, ты видел Кришну во Вриндаване? Махапрабху спросил, ты видел Кришну во Вриндаване? Все сплетничают об этом. И тогда джентльмен ответил, Прабху, какой Кришна? Там рыбак с большим фонарем ходит, уплывает в море по ночам на рыбалку. Люди смотрят на этот фонарь и думают, что это украшение Калинага. И рыбак, он меняет положение, и люди думают, что Кришна танцует. Глупцы, они считают, что Кришна явился во Вриндаване. Но Кришна, он уже там. Балабхадра, он должен был бы уже понять. Он путешествовал с Махапрабху, он видел тигров, которые танцевали в Джариканде, но он захотел увидеть Кришну, получить даршан Кришну. Поэтому что это означает? Имел ли он стопроцентную веру в Гарангу? Если бы у него была стопроцентная вера, зачем бы ему тогда нужно было идти и смотреть на Кришну? Следуя сплетням, Кришна явился во Вриндаване. Махапрабху — это Кришна, но никто не знал этого, не понимал. То есть сплетни, они не совсем были необоснованные. То есть Кришна на самом деле явился во Вриндаване. Но кто такой, кто Кришна, где именно он явился, они этого не знали. Таким образом, каждый из нас более-менее осквернен Майявадой. У нас нет стопроцентной веры в Харинам. У нас нет стопроцентной веры в Харикатху. У нас нет стопроцентной веры в Дааму, в Махапрасад. Таким образом, нам не хватает немножечко веры, чтобы достичь 100%. И вот сколько нам не хватает, вот настолько мы Майявади. Прабхупада не сказал, что никто не вайшнав. Нет, он сказал, что мы осквернены Майявадой. И в этом заключается проблема. Шлока, с которой я начал, эта шлока очень важная. Он ее написал Бхактивинод Такур под руководством Мадвачари. Мадвачарья, все, что сказал Мадвачарья, все, что сказал нас Джива Госвами. Бхактинод Такур, он следовал по стопам Джива Госвами, но у Джива Госвами есть связь с Мадвачарьей. То есть Джива Госвами, он получил крипу всех предыдущих ачарий, виде ачарья. Это Мадвачарья. Мадвачарья, то, что написал Мадвачарья Джива Госвами, Бхактинод Такур, это почти что одно и то же. Вот это вот татва, вот эти вот моменты, которые описываются в этой шлоке, это основные моменты, которые нужно понять перед тем, как приступить к чтению Веданты. Амная прагататьям.
Амная значит веды. А какой бы мы татве не читали в ведах, не изучали. Бхагаван, он украшен бесконечным множеством энергий и рас. Бхагаван — это океан расы. Дживы, они, винья-винья, ансы, они исходят из татаста-шакти. И они настолько слабы, что они попадают под влияние майи. Они попадают под влияние майи. И предположим, однажды, благодаря общению с преданными, они обретают бхакти. В том случае они могут освободиться из заточения майи в обусловленном состоянии. Они находятся, да, хорошо, это понятно, но это не означает, что они останутся в этом состоянии навсегда. То есть они на веки вечные, они обусловлены. Но это не означает, что никогда у них не выйдет освободиться от майи. Одним прекрасным днем, по милости Гуру Вайшнавов, они смогут освободиться из уст майи. Бед-абед. Бед отличен. Обед не отличен. Все, что существует, мы, люди, живые существа, все, что мы можем увидеть, и все, что, чего мы не видим, одновременно оно является одним и тем же с Бхагаваном, но в то же самое время оно отлично от него. То есть вы можете спросить, как же это возможно, то, что оно не отлично от Бхагавана, как оно может от него отличаться? Но вот почему эта татва называется непостижимой. Во всех бесконечных мирах какое бы количество объектов ни существовало, бесконечное множество объектов живых существ, они все одновременно отличны от него и не отличны. Но как же такое возможно? Мы знаем, что если что-то отлично от чего-то, то оно с ним не равно, то есть оно не может быть неотличным от него. То есть человеческий интеллект, он не может это понять. Как же это возможно? Это абсурд. То есть то, что отлично, как оно может быть неотличным? Это невозможно. Но это ваше понимание. Но это возможно на 100%. То, что невозможно в этом материальном мире, на этом материальном уровне, это может стать возможным на духовном уровне. Решение, которое невозможно в материальном мире, оно возможно в духовном мире. Бхагаван сказал вот эту шлоку, что он управляется своими преданными. И Вишвана Чакраватипад написал Сакшат Дарритвина Самаста Шастры. Бхагаван много раз сказал Ачарья Мам Виджаният. Будь уверен, я являюсь в образе Ачарьи. Ачарья — это Кришна? Да. Как же это возможно? И Вишванат Чакраватипад отвечает на этот вопрос. Гурудев, вайшнавы, они не отличны от Бхагавана, но это не означает, что они физически являются Кришной. Кришна их любит настолько сильно, как Уддава. Уддава не отличен от Кришны. Бхагаван сам об этом сказал.
Ануопи маннуну. Удава, он ничем не меньше, чем я. Нет, между мной и Удавой нет разницы величиной в атом. Атом, он невидим и не существует такой разницы между мной и Удавой. Удава не отлична от меня. Удава — это я, а я — это Удава. А вы не можете понять смысл этого. То есть как возможно быть одновременно одним и отличным? Это непостижимо. Используя материальный интеллект, невозможно понять этот момент. Помимо этого материального плана, этого материального мира, существует план любви, абсолютный план, абсолютный уровень. Если вы сможете попасть на этот уровень, то вы поймете все, что одновременно можно быть подобным и отличным. Не подобным, а одним и отличным. Отличным и неотличным. У Бхагавана бесконечное количество шакти, но в основном вы можете разделить их на три шакти. Чит-шакти, джив-шакти и майя-шакти. Это основные три шакти. Но если вы подумаете немножечко под другим углом, то вы можете понять, что шакти — их бесконечное множество. Чит-шакти — это внутренняя энергия Господа, и с ее помощью создаются бесконечные различия. На духовном плане джива-шакти — это татаста-шакти, она тоже бесконечная. Из татасты-шакти являются, исходят бесконечное множество джив. Если бы мы были в состоянии сосчитать все песчинки на этой земле, то, ну, как бы это еще более-менее как-то возможно, но сосчитать количество шакти Бхагавана невозможно. И третья категория — это майя-шакти, это внешняя энергия Господа. В первый день я вам сказал, Вьясадев Госвами, Pranihidyamale apashyat purusham, apashyat purusham, mayancha tavattada pasrayam. After the reading, mayancha tavattada pasrayam, maya also he saw maya. Vyasadeva Goswami, он получил даршан Бхагавана, и также он увидел майю. Майя находилась позади Бхагавана. И по волшебству майи все дживы, они загипнотизированы. Дживы — это чистые существа. Если мы с точки зрения их вечного вечной сварупы, они чисты, они не в пределах майи, но тем не менее они осквернены майей, они покрываются майей. Но в сварупе джива там нет даже следа майи. Если вы посмотрите на чистую сварупу, на сварупу дживы, там никакой речи не идет о майи. Но сейчас дживы, они страдают. О, кто-то меня оскорбил, кто-то у меня что-то забрал. Это все майя, это иллюзия. На этом материальном плане почести, положение какое-то высокое в обществе, деньги — это все майя. Но Вайшнави Пратишта — это не майя.
Вайшнави Пратишта — это не майя. Вайшнави Пратишта — ее устраивает Баларама. Когда вайшнав, когда все предлагают свое почтение вайшнаву, вайшнав, он не принимает это лично, он передает это Гурудеву, а его Гурудев передает своему Гурудеву и так далее. И таким образом, по парампаре, все почести, вся слава, они приходят к лотосным стопам Баларамы. Поэтому эти все вещи, как почести, деньги, положение, они не могут дотронуться до сердца вайшнава, повлиять на его сердце. А если вы не примете вайшнави пратишту, тогда вы отправитесь в ад. Прабхупада написал об этом. Это чудо. Люди путаются в этих понятиях, они не могут разобраться, что есть вайшнави пратишта, а что есть вайшнави пратишта. Весь мир, он в заблуждении. Они думают, мы такие умные, но на самом деле они заблуждаются, они пребывают в заблуждении. Они не понимают, что такое вайшнави пратишта, а что такое материальная пратишта. Они создают вот эту мешанину, кичери, хоч-поч. Они не понимают. Вайшнави пратишта, вот эта шлока написана Прабхупадой. И Бхактинут Такур пишет, что размышляя материальным интеллектом, вы не можете разобраться с этой проблемой. Вам нужно сначала возвыситься на такой уровень, на уровень любовных отношений с Хари Гуру Вайшнавами, и тогда вы поймете, на самом деле все пребывает в гармонии. Мы получаем такие наставления, постоянно пребывать в гармонии с Гуру Вайшнавами. Гуру Мука Падма Вайки Читете Кория Акья. То есть изначально вас спрашивают привести в гармонию ваше сердце с сердцем Вайшнава. И это очень сложно. И из Веданта Сутры мы знаем это очень хорошо, что Шакти, Шакти, Матор Абет. Шактиман, то есть тот человек, который обладает силой, и его сила, они не отличны друг от друга, потому что Шакти, ваша сила, она находится в вас. Сила в вас. Моя сила, она что, вне меня? Ваша сила находится в вас, внутри вас. Точно таким же образом Бхагават Шакти находится в Кришне. Но единственная разница между Бхагаваном и нами, то есть наше существование, оно материальное, и мы видим это отличие. Радарани, она, мы видим, что она принимает другую форму, ну то есть Рада и Кришна принимают две как бы отдельные формы. Но они не отличны друг от друга. Это адвайгьян татва. Радарани — это Шакти, Кришна. Но, тем не менее, мы видим две формы — Рада и Говинда. Радарани — мы видим Радарани. Одному невозможно играться. Поэтому Бхагаван себя разделяет на два. И когда две татвы объединяются — Рада и Говинда, тогда это имя Гуранги — это Гора. Го, эгора значит Говинда, эра значит Рада. Говинда, Рада. Гуранга. Когда Рада Говинда, они пребывают вместе, то это Гуранга.
Рада Говинда, они существуют вечно, и Гуранга существует вечно. То есть нет первого и второго. Когда Рада Говинда, они сливаются в друг друга, они становятся одним, а Адвайта Сиддхантва. В соответствии с Веданта Сутрой, ну и мы знаем об этом, мы отлично понимаем, что Шакти, Шакти, Моторабет. Шакти не отлично от Шактимана. Тот, кто обладает Шакти, он не отличен от своей Шакти. И то же самое происходит в случае Бхагавана. Если вы видите, и вы увидите, что Радхарани существует отдельно, но вы знаете, что она является его Шакти. И внешне кажется, что ее существование, оно отдельное, независимое. Но вы должны понимать, что в духовном мире Шакти может существовать отдельно от Шактимана. Но та, кто Рада, это Говинда, а тот, кто Говинда, это Рада. В Сканда Пуране написано «Ша Эва Са». Он — это она, а она — это он. Шакти, Шакти, Моторабет. Все бесконечные миры, все объекты, все дживы, все является одновременно отличным и неотличным от Бхагавана. Беда, абеда. Беда значит отличное, абеда значит неотличное. Садхана. А при помощи садханы вы можете достичь лотосный стоп Бхагавана. Бхагаван говорит, майявади, они глупцы. Бхагаван об этом говорит. Безличностное сияние Брахмы, баджан безличностному сиянию невозможен. Невозможно сконцентрироваться на Брахме, у которого нет формы. Это невозможно. Бхагаван говорит в Гите Арджуне, когда кто-то хочет медитировать на мою безличностную форму. Хорошо, моя Брахма-сварупа, она повсюду, но это не означает, что у меня нет вечной сварупы. Это не означает, что у меня нет вечной сварупы. У меня есть вечная сварупа в моей даме вечной. Я играю со своими преданными. Когда кто-то концентрируется на безличностном аспекте Брахмы, меня преданный попросил рассказать что-то о Мадхаве Махарадже, и вы насладитесь этой харикатхой. На это потребуется время. Мадхава Госвами Махарадж, он хотел доказать, мусульмане, они поклоняются бесформенному аспекту Брахмы. Один ачарья мусульман, мулана. Ачарья, я не должен использовать это слово. В данном случае я прошу прощения. Как я могу сказать, что это ачарья? Молана, окей, подходящее слово. То есть их лидер, один молана, он стал ругаться с Мадхавой Махараджи. Бхагаван, у него нет формы, Аллаха, он бесформен. И Мадхава Госвами Махарадж, он сказал, молана джи. Он сложил ладони в молитве и сказал, почему ты не подумаешь хорошенько на эту тему? Если Бхагаван, он без формы, тогда кому ты молишься, Аллаху Акбар? То есть ничего не существует, кому ты молишься? Мадхава Госвами сказал, ты молишься, Аллаху Акбар,
Аллах значит, о, Аллах, ты могущественен, ты велик. Но велик означает, что вы косвенно указываете на личностный аспект Брахмы. Кто может быть великим? Пустота, бесформенная, непонятно что. Как я могу сказать, что Аллах, Он грандиозен, Он велик? То есть пустота не может быть великой. Мадхава Госвами Махарадж дал такой пример. О, Муланаджи, ты молишься Аллаху Акбар, Аллаху Бисмилла, ты говоришь, произносишь эти слова. Аллах, Он велик, но кому ты это говоришь? Если у Него нет формы, нет никакой личности, Мулана не смог ответить. Тогда Мадхава Госвами Махарадж сказал, ответь мне на один вопрос. Ответь мне, как положено, не избегай ответа. Когда ты совершаешь намаз, когда мусульмане читают Коран, Мадхава Госвами сказал, ты ходишь в храм, как мусульманский храм называется, я забыла. Скажи мне, когда ты молишься Аллаху Акбар, ты думаешь о личности Аллаха или нет? Или ты думаешь о пустоте какой-то непонятной? Ну, вообще-то, ну, мы что-то думаем о чем-то личностном. Ну, и тогда что? Ну, почему тогда вы это скрываете? Аллах, у него есть личностный аспект. Ну, может быть, люди могут осознать знания вплоть до этого уровня, до нирвишеши. Но Бхагаван говорит, что концентрироваться в безличностном аспекте очень сложно. И вот почему майявади, они используют божества для своей медитации. Но после того, как они становятся брахмой, они выкидывают божества в помойку. То есть это их понимание. Они идиоты. То есть они временно принимают на время виграху. Но это совершенно нехорошо. Это абсолютно неправильное понимание. И Бхактинот Такур в этой шлоке в конечном итоге говорит вот это. Если вы приняли садгуру и вы совершаете баджан совершенным образом, не так, что, то есть вы достигли такого уровня, когда у вас нет анябиласа, когда вот по вот этой шлоке Рупа Госвами, анябилас ташуня. Если ваше бхакти осквернено, тогда это нехорошо. Бхактинат Такур говорит, будьте уверены, что вы можете удовлетворить Бхагавана и служить Ему, когда вы будете следовать чистой преданности. И садья, что является нашей садьей? Садья — это то, что вы получите по совершении баджана, то есть вы совершаете садану, вы пытаетесь, совершенным образом вы пытаетесь. И потом, что вы получите в конечном итоге? Какая цель ваша? То есть это садья. Садья — это цель. Или прайоджан. Это желаемая цель. То, чего мы хотим достигнуть. Кришна-према — это наша цель, то есть получить Кришну и любить Его. Према, она не где-то там в воздухе болтается, она войдет в сердце преданных, и тогда преданный, он будет проявлять ее объекту своей любви. То есть, каков ответ Бхактинот Такура?
Гауранга Махапрабху, он сказал, что Кришна Према — это наивысший объект, наивысшая цель. Но Кришна Према, она не может где-то висеть в воздухе. Может она зависнуть в воздухе? Нет, Кришна Према должна попасть куда-то, в какой-то контейнер. Я контейнер. И в этот контейнер, в эту кастрюльку, в этот резервуар можно поместить Прему. Кришна Према может быть помещена в резервуар моего сердца. Если према во мне, то есть на что она мне нужна, что я буду с ней делать? Према во мне, хорошо, но если у меня нет никого, с кем ею обмениваться, то на что она нужна? То есть Кришна према — это конечная цель, и это означает, что према войдет в меня, и я буду обмениваться ею с Бхагаваном. Ну, то есть я буду делиться, выражать, служить. Это учение Шри Чайтанья Махапрабху, и я вернусь сейчас к вчерашнему обсуждению, как Махапрабху хотел объяснить Сарвабхауме Бхагават Татву, а Сарвабхаума, он все не хотел это принимать, он отказывался понимать. То есть я вчера обсудил разницу между материальным звуком и Пракрита Шабда Брамы, и мы дошли до шлоки Икшатерна Ашабда. И после чего мы доходим до вот этой шлоки, до вот этой формулы, прям как в математике. Чтобы разобраться в высшей математике, вам сначала нужно выучить все формулы и применять их. То есть в Веданта Сутре шестая шлока — это вот это вот. Гона. Что означает гона? Значит, что-то неценное, неважное. Гона счет на атмашабдам. Атмашабдам значит трансцендентный звук. И говорится, что трансцендентный звук, конечно же, он не обладает обычными качествами материального звука. Атмашабда — это трансцендентный звук. Трансцендентный звук, конечно же, он не обладает ненужными, бесполезными качествами материального звука. Прям как я вам объяснил. Кто-то говорит water, кто-то говорит вода, кто-то говорит jol, кто-то говорит pani. Это все фальшивые термины. В вашей жизни вы используете определенное слово, определенное название, которое используется в вашей стране. Если вы родились в Индии, если вы родитесь в Индии в следующей жизни, то вы уже не будете называть воду водой. Вы будете говорить пани. А на английском вы говорите water. То есть вода остается водой, но как вы ее называете сейчас, позже вы даже знать об этом не будете. Но когда, если вы родитесь в Бенгалии, то вы будете говорить таким образом, Джоль Кабо. То есть все изменится. То есть на время, в этом теле и в этих обстоятельствах вы цените это слово, вы придаете ему значение, но после какого-то времени оно... Для меня, например, слово «вода», по-русски прям «вода», оно бесполезное. Я говорю «пани» или «джол». То есть то, что вы используете временно, оно может потом измениться, вы не будете этим пользоваться.
То есть, как бы вы ни называли какой-либо объект, вы его так называете временно, но в следующих жизнях оно вам больше не пригодится. Если вы ходите по-немецки, ученик будет шулер. И сад — это гахтен или что-то в этом роде. То есть я использую все эти слова только сейчас, временно, но я не буду их использовать в вечность. С точки зрения вечности у этих слов нет вечного существования. И не думайте, что апракрита шабда обладает какими-то бесполезными качествами, прям как материальная шабда. То есть этот материальный мир, он обладает качествами и трансцендентный звук, его качество, они совершенно не похожи на качество материального звука. Когда Мадхавендра Пурипад плачет, он восклицает: Мадхавендра Пурипад плачет таким образом: «О, Матхуранат, куда же ты ушел? Я не вижу, ты скрылся с моих глаз». Но если вы думаете, что Мадхавендра Пурипад произносит какие-то материальные звуки, как вода или water, когда Мадхавендра Пурипад произносит эти слова, то будьте уверены, что вместе со звуком присутствует то, что этот звук обозначает. То есть Вриндаван, когда Мадхавендра Пурипад говорит Вриндаван, то там присутствует Вриндаван. Когда Мадхавендра Пурипад говорит Кришна, там есть Кришна. Кали-кали нам рупи Кришна аватар. В Кали-югу Кришна, он снисходит, как он принимает инкарнацию звука. Звук, он настолько могуществен. Все бесконечные миры, они произошли из звука. А вы не можете в это поверить. Звук, он могуществен. Чатушлоки Бхагаватам. Кришна поведал Чатушлоки Бхагаватам Брахме. Это Пракрита Шабда Брахма. Кришна хотел смотивировать Брахму. Когда Брахма получил инициацию, об этом говорится в Брахма-самхите, я об этом уже обсудил в Брахма-самхите. Откройте Брахма-самхиту, вы там найдете эту шлоку. Когда Кришна играет на флейте, Кама-гайтри входит в уши Брахмы, и в его сердце сразу же начинают случаться какие-то реакции. А Пракрита Шабда Брахма, она, несомненно, повлияет на ваше сердце в том случае, если вы искренни, и если у вас нет лицемерия. Когда Мадхавендра Пурипад произносит Кришна, тогда сам Кришна, он там присутствует. Когда Мадхавендра Пурипад плачет Кришна, Кришна, сам Кришна, он присутствует в этом звуке. А вы не можете поверить в это. И эта вот шлока, она говорит об этом. Гонас чет на атма шабдам. Эта шлока означает, что трансцендентный звук, он не пустой.
Я использую звук Матура, и этот звук, он не отличен от того, что он обозначает. Если вы хотите пить, и вы закричите «вода, вода, вода», вода появится перед вами. Предположим, вы в пустыне и кричите: «Мне нужна вода, вода, вода». Вода появится перед вами. Нет, потому что звук «вода» и сама вода — это две разные вещи. То есть объект — вода. То есть мы просто соединяем эти два объекта, но поистине эти два не связаны. То есть вода не связана со словом «вода». Вода — это слово, а субстанция — это субстанция. То есть вы знаете качество воды, но это не означает, что вода и слово «вода» — это одно и то же. Это две разные вещи. Сама вода и слово «вода» — это не одно и то же. Они отличаются. Но в случае Апракрита Шабда Брахмы, когда Мадхавендра Пурипад восклицает «Кришна», Кришна там присутствует в этом звуке. Звук, что я произношу, он не отличен от того, что этот звук обозначает. То есть, и когда Мадхавендра Пурипад говорит «Матуранат», это «Матуранат», он там присутствует. Не можете поверить в это. Одним прекрасным днем, когда вы станете Сидда Махатмой, когда вы будете воспевать святые имена, вы увидите все, и вам не нужно будет лететь на Говардан, садиться на самолет, не нужно. Отсюда вы все увидите: Радаконд, Шьямаконд, Говардан. Вы все увидите настолько ясно, более ясно, чем если вы туда физически туда отправитесь. То есть вы можете все увидеть очень ясно отсюда. Вы должны осознать это. То есть без понимания, что, чем я занимаюсь, воспевать Харе Кришна недостаточно. Нужно понять все эти научные моменты, всю эту науку. И постепенно вам нужно это все получить, эти реализации. То есть понять Сиддханту и потом все это осознать. То есть, о, Сиддханта — это очень все сложно, я буду только воспевать святые имена. Нет, этого недостаточно. Если вы ленитесь, если вы не понимаете татва-вигьяну, если вы не изучаете эти моменты, то вы не получите вот эту вот твердость в баджане. Но не сравнивайте это то есть не думайте о... Не думайте о Горке Шордас Бабджи Махарадж. Татва уже появилась в них. Может быть, они не дают, преподают лекции, но татва, она уже явилась в их сестра, она в их сердцах. Когда вы кушаете, после этого происходит процесс переваривания, а потом процесс ассимиляции. То есть все элементы, они распространяются по телу, и каждый орган получает то, что ему необходимо. То есть они уже обладают татва-вигьяной. Внешне кажется, что они не образованы, но это чудо. Они обладают полной татва-гьяной. Но внешне они не дают лекции, не участвуют в ассамблеях. Это эксклюзивные случаи Вамсидас Баба, Джаганнат Дас Бабаджи. Вы не можете сравнивать их случаи. То, что я вам сейчас объясняю, это то, что говорит Кришнадас Кавирадж Госвами. Когда вам не интересно Сиддханта, когда вы не... О, мне нравится киртан. Я лучше буду на караталах играть. На Сиддханта она такая сложная, я там ничего не понимаю. Это нехорошо. И в настоящее время так вот происходит во всем сообществе вайшнав.
кто-то вас хочет обмануть, какой-то мужчина, человек, он едет, проповедует, потом приходит другой ачарья, то есть один говорит всякую ерунду, ба-ба-ба-ба-ба, а другой потом после него приезжает, и он даже не говорит, что там он наговорил ерунды какой-то. То есть они создают своего рода гармонию. О, он тот так называемый саду получил пранами, я тоже вот сейчас получу, а мне не важно, что вообще, что будет. Но наш Бхакти Вайбав Пури Госвами Махарадж, когда я не хочу, мое желание — это не кого-то там оскорбить, а просто вам объяснить Сиддханту. Однажды Бхакти Вайбав Пури Госвами Махарадж отправился на проповедь. И когда он услышал какого-то ачарю, который там говорил неправильную Сиддханту, он взял книжку, написанную этим ачарьей, он ее выбросил. У него нет никаких реализаций. Он просто там что-то скомпилировал о Расататве, и он выкинул эту книжку. Он взял эту книжку и выбросил ее, швырнул. Это не его прямое осознание. Но не все так могут поступить. Все ездят, проповедуют, они показывают свою тринадапи. Они все скромные, а вот Шамбаба, у него нет тринадапи. У них тринадапи, вот почему они все там на компромисс идут друг с другом. Никто не протестует против неправильной Сиддханты, потому что так лучше. Так лучше. Это их проповедь. Но Мадхава Госвами Махарадж, он так никогда не поступал. Мадхава Госвами Махарадж, куда бы он ни отправлялся, Прабху, Тарун Прабху, он попросил Бабаджи, чтобы Бабаджи связал всю Сиддханту с нашей Гуру Варгой. Нилачали Махапрабху. Мы настолько удачливы, мы знаем Бхакти Дайта Мадхава Госвами Махарадж, Бхакти Прамод Пури Госвами Махарадж. О, Прабху, если ты поизучаешь их жизни, ты сойдешь с ума. То, что сейчас, чем люди сейчас занимаются, это их право. Мадхава Госвами Махарадж такому не учил. Мадхава Махарадж никогда об этом не говорил, никогда им не говорил так поступать. То есть чем они там, Прабхупада никогда им не говорил этого делать. То есть то, что сейчас происходит в наше время, это что-то, это отдельный разговор. Прабхупада, Мадхава Махарадж, они такие наставления не давали. Мадхава Махарадж, он был Кумбамела? Во время Кумбамелы организуют очень большой праздник, и различные личности съезжаются со всего мира, они купаются в Ганге, принимают омовение, точнее. И они туда приезжают, разбрасывают палатку. И Мадхава Госвами Махарадж, он постоянно ездил на Кумбамелу. Он там строил палатку. И от лица Гауди Мат он там проповедовал. Там разные сампрадаи, Мадва, Рамануджа, Майявади. И вот все вот эти вот ачари, они вещают о своей философии. И туда однажды пригласили Мадхава Госвами Махараджа. Мадхава Махарадж, он был таким высоким и красивым. Только посмотрев на Мадхава Махараджа, вы сразу бы склонились бы в поклоне, потому что ему даже не нужно никакую харикатху говорить. Ванга Госвами Махарадж, он не обладал светлой кожей. Ванга Госвами Махарадж, он у него темная кожа была. Тем не менее, у него из кожи исходило сияние. Он сиял.
И возвращаясь к Мадхава Госвами Махарадж, Мадхава Махараджа его пригласили на Кумбамелу, и там было полно майавади. Они там сидели все с таким тилоком. Они не делают тилок, как мы, не вайшнавский, это майавади тилок. И они там сидели. И там был даже лидер всех сампрада и майявадских калпарти или что-то в этом роде. То есть он обладает такой вайраги. Это материальная вайраги. Но даже сложно найти такую вайраги у кого-то другого. Калпатри, то есть он только использует свои руки. То есть если он хочет пить, что помещается в ладони, он это пьет. Есть и так далее. Он не использует машины, он не ездит на машинах, на поездах и на самолетах. И то есть он вообще очень великий отреченный. Но, конечно же, его отречение, оно не имеет ничего общества с бхакти. Я просто вам к слову о нем рассказал, о его вайраги. Он был самым великим знатоком, мудрецом майявадским. То есть и он там говорил об их философии, и в конце концов пригласили Мадхава Махараджа. И Мадхава Махарадж начал обсуждать философию Гуранги, сладкую философию, сладостную философию Гуранги. И тогда все присутствующие, они замерли. И вот этот Карпатджи, он был председателем. Он был председателем вот этого собрания, и он в итоге сказал, взял микрофон и произнес заключительные слова. Он сказал, все нам поведали их философии, но то, что нам сказал Парампуджапат Мадхава Госвами Махарадж, это конечное, это заключение. То есть то, что сказал Мадхава Госвами Махарадж, нет ничего выше этого. Это наша Гуруварга. То есть один майявади, он признал это. Наша Гуруварга, она не боится. Они прямо среди майявади могут проповедовать. Мадхава Махарадж ни с кем никогда не ругался. Майявади стал ругаться, стал... И Мадхава Госвами Махарадж дал ему очень вежливый ответ. И то есть вот эта шестая шлока Веданты, она говорит о том, что Апракрита Шабда Брахма, она не настолько, это не какая-то дешевка, как материальный звук. То есть Апракрита Шабда Брахма, это реальность, вечная реальность, она обладает реальностью. То есть слово и то, что это слово означает, это одно и то же. То есть, когда я говорю «манго», «манго» не появляется. «Манго» — это что-то одно, а слово «манго» — это что-то другое. Поэтому, когда кто-то вас оскорбляет, не расстраивайтесь. Когда кто-то вас критикует, Кришна говорит, если кто-то по причине своего сумасшествия оскорбляет кого-то, меня постоянно оскорбляют. Я на бенгали, на хинди даю ответы, и столько много преданных в ответ оскорбляют, а некоторые хвалят, благодарят, а некоторые оскорбляют. И меня это не трогает. То есть, если меня оскорбляют, человек, кто произносит оскорбление, он материальный. То, что он говорит, это материя. То есть, и что, зачем мне возбуждаться или что-то, какие-то чувства испытывать по этому поводу. И Бхагаван Шри Кришна, он дал такое учение Удаве. О, Удава, не реагируй. Когда кто-то тебя оскорбляет, молчи, не реагируй. Потому что тебе стоит понять, слова, что использует тот человек, фразы, что человек использует, они не вечные. Все будет уничтожено.
Но вечный звук, у него вечное, он существует вечно, поэтому я должен обращать внимание только на Пракрита Шабда Брахму, а не на материальные звуки. Кто-то меня оскорбляет, о, меня кто-то там куда-то не пригласил, и тогда люди ругаются, как глупцы. Чистые преданные, поверьте мне, чистые преданные, которые осознали абсолютную истину, они обладают неким имуществом, и они не хотят терять это имущество посредством ругани. Если я только поругаюсь с каким-нибудь майявади, один разок, я потеряю все бхакти. У меня нет никакого бхакти, но тем не менее я могу все потерять, чтобы у меня не было. Чтобы у меня не было тарка, споры всякие. Это все запрещено. Логика. Тарка, апратишта, шутайо вивинья. И завтра я вам это подробнее объясню. Сегодня нет времени. И вы должны понять вот эту шлоку, вот эту сутру. Все, что написано в Чайтанья Чаритамрите, что написано в Веданте, что написано в Бхагаватам, в Чайтанья Бхагавате, это все существует вечно. Это не материальные звуки. Нематериальные звуки. Они существуют вечно. А когда материалисты ругаются, дерутся, это все материя. Вот почему в Бхагавадгите написано, когда люди ругаются, даже в храмах люди ругаются за пратишту и за пратишты. Но тот, кто мудрец, тот, кто является осознавшей себя душой, он смеется, потому что все временно. Они знают, они сейчас ругаются, и это все волшебство майи. Это все уловки майи. Я вам завтра расскажу, что, как во время Махапрабху центр у всех был один, это Гуранга Махапрабху. Не было доступа материалистам к вайшнавам, но если кто-то был материалистом, но он хотел стать вайшнавом, его допускали и помогали ему. То есть, и много материалистов во времена Махапрабху, они стали вайшнавами, преданными. И в настоящее время мы не обладаем такой силой. В Гите Бхагаван говорит: «Арджуна, когда ты видишь, что кто-то дерется, ругается, бессмысленно, те, кто являются осознавшими себя душами, они не обращают на это внимания, потому что сатвагуна или раджагуна, или тамагуна, то есть они, это все гуны, они сражаются между собой». Бхагаван говорит: те, кто поистине мудры, они смеются. Тамагуна сейчас сражается с Тамас, сражается с Раджасом. И вот они ругаются, а мудрец смотрит и думает: о, гуны ругаются. Он в это не вмешивается. Он понимает, что это такова природа Пракрити. Потому что один человек обладает природой невежественной, а другой страстной природы. И все это майя. Ваше тело — это майя, ваш ум — это майя, ваш интеллект — это майя. Поэтому майя ругается с майей. И те, кто осознали это, они не участвуют в этом, они не принимают ничью сторону. О, ты ошибся, ты прав. Они просто наблюдают спокойно. И когда только люди приходят к ним: «О, Махарадж, скажи нам, как поступить», тогда они дают совет, а иначе они не вмешиваются. Материальные гуны материальной природы, они постоянно сражаются друг с другом.
Кто-то, например, дает лекции, а кто-то ему завидует и хочет его затмить. То есть это все у кого-то классные материальные качества, а другой человек начинает ему завидовать. «О, я ему не позволю стать популярным» там, и так далее. И так происходит в политике, в образовании, в спорте. Если вы дадите взятку, тогда вам позволят играть. А если вы не дадите взятку, 25 лаков, 30 лаков, если вы заплатите, то вам позволят играть. Но если вы квалифицированы, то вам все равно не дадут играть, потому что вы не заплатили денег. И точно так же работает в обществе так называемых вайшнав. Тех, у кого есть деньги, и у кого те, кто обладает положением, их все уважают. А если денег нет, то такие вайшнавы, они не получают уважения. В настоящие дни те, кто чистые преданные, они не получают почтения, должного почтения, а те, кто обусловленные души, они наслаждаются положением, деньгами и так далее. Вот почему в мире сложилась такая сложная ситуация. Постоянно все сражаются, соперничают. А зачем соперничать, если ты хочешь совершать баджан, и я хочу совершать баджан, то в чем проблема? И если же и случаются какие-то моменты, как, например, Радарани, она соперничает с Чандравали, то есть это совершенно отдельный разговор. Вы не можете сравнивать их игры с тем, что происходит в наши дни. Как, например, случай Мадхава Махараджа, когда Мадхава Махарадж хотел обрести место рождения Прабхупады, а другой Махарадж, он хотел его остановить, то есть они стали соперничать, и в итоге победил Мадхава Махарадж. То есть один Махарадж, они попробовали попрепятствовать, чтобы у Мадхава Махараджа не вышло это. Да, в последний момент вот это вот они заплатили деньги, чтобы наложили арест на эту землю. И по воле случая в тот день был праздник, и этот арест, ордер на арест, он не достиг места. И в тот день произошла уже регистрация этого места. И на следующий день, когда ордер на арест он дошел, то уже поздно было, нечего было арестовывать. Уже все было зарегистрировано. Но там уже был план, чтобы на 6 месяцев они хотели заблокировать все, после чего было бы слушание новое, и потом бы опять бы на 6 месяцев все бы заблокировали. Ну, в общем, и это было все организовано Прабхупадой. А иначе как это было возможным? То есть ордер, он уже был отправлен на арест, но бумаги не дошли до места назначения из-за праздника. И Мадхава Махарадж, он уже зарегистрировал землю. Все могут, все любят сражаться с абсолютной истиной, но ничего хорошего из этого не выйдет. Завтра я объясню вот эту шлоку более подробно. И потом я вам объясню последнюю шлоку Веданты, и после чего мы приступим к обсуждению Махапрабху и Сарвабхаума Бхаттачарьи. Последняя шлока Веданты, Анаврита Шабдат. Что это означает? Это последняя шлока Веданты. И когда вы поймете это, вам будет проще понять лилу Махапрабху.
И вот это вот обсуждение Веданты, оно случилось в Нилачал-даме. Очень долгое обсуждение Веданты. В итоге Махапрабху, он расплавил сердце Сарвабхама Бхаттачарьи. Это было чудом. И Сарвабхама Бхаттачарья, он сказал, мое сердце, оно было железным. Как тебе удалось его расплавить? Сейчас мое сердце, оно полностью расплавлено, как масло. И завтра я вам завтра расскажу, как все преданные служили Махапрабху. Садхьо татприти мева ити упадешати гаура чандо свайм са ванча калпадарвасике пасинда. Ватитану бабхенко.